На берегу реки сидят маленькая девочка и ее отец с удочкой в руках. Подходит мужчина в плавках и ныряет в воду. Девочка: «Папа, я тоже купаться хочу». Дочка: «Холодно, этот дядька выпил водки, вот ему и жарко». «Пап, а у нас что ли водки нет?» Молодожены договорились, что если кто-нибудь из них изменит, то на стол кладут горошину. Прошел месяц, муж положил на стол 3 горошины, а жена ни одной. «Неужели ты мне не изменяешь?» «Ну почему же? Я тебя 3-й день кормлю гороховым супом». Блондинка приходит в самолет, занимает место у окна. К ней подходит мужчина и говорит: «Девушка, пройдите на свое место». Блондинка отвечает: «Мне и тут хорошо». Мужчина: «Ну тогда бери штурвал и взлетай». Следователь: об убийце ничего не известно, кроме того, что он работает учителем. Кстати, как ваша фамилия? Я забыл. Подозреваемый: а голову дома ты не забыл? Если вы приехали из командировки, а квартира чисто прибрана, дети делают уроки, жена готовит, теща вяжет, а собака спокойно спит на своем месте, они таки сломали ваш компьютер. На приеме у колдуна женщина умоляет: «Верните мужа, к девке молодой сбежал, а детей 3, тяжело мне одной с ними». «Ладно, давай $300, верну мужа». Через несколько дней женщина снова приходит. На ней лица нет, вся растрепанная, руки дрожат, в глазах ужас. Колдун: «Ну что, вижу я, муж не вернулся». «Вернулся, да только первый, которого я похоронила 10 лет назад». Зима. В троллейбусе наркоман открывает окно. Ветер дует ему в лицо. Пожилая женщина возмущается: «Молодой человек, закройте окно, на улице холодно». Я торчу: «Бабусь, если я закрою окно, на улице что, теплее станет?» Одесский магазин одежды. «Розочка, дорогая, и как тебе нравится мое новое платье?» «Ой, прости, Фаечка, я таки очень спешу, мне сейчас не до скандалов». Заваливают 3 мужика в кабак. Первый сразу упал у порога, второй кое-как дотащился до столика, упал на стул и отключился. Третий подходит к бару и говорит: «Мне 100 грамм водки, тому, что за столиком 50 грамм, а тому, что у порога, вообще не наливать, он за рулем». Зубной врач взялся за зуб, а пациент вцепился в ручки кресла. Стоматолог: «Вот и все, вот ваш зуб». «Спасибо, доктор, а вот ваши ручки от кресла». Купил мужик запорожец, пригласил друга по городу покататься. Покатались, вернулись к дому. «Ну, как тебе моя новая тачка?» «Клево. Я только не понял, где мы ездили. Справа все время какой-то бетонный забор был». «Это не забор, это бордюр был». Он и она лежат в постели, она грустно смотрит в окно. «Вот и солнце встает». «Ой, вот только давай без сарказма». Муж возвращается от врача и говорит жене: «Мне доктор сказал, что до утра не доживу. Давай всю ночь будем пить шампанское и заниматься любовью». «Ишь, какой умный! Тебе-то утром не вставать!» Один депутат звонит другому: «Ты сейчас где?» «В Думе». «А на каком уровне?» Тропики. Хороший пляж. Можно здесь искупаться? Конечно, можно. А спасатели на этом пляже есть? Нет. Они акул боятся. Из разговора: «У вас взгляд такой холодный. Что вы хотите? Оба глаза по -8». 2 джентльмена после бурно проведенной ночи выходят из ресторана. Еще темно. «Вы слышите, сэр, как красиво поет жаворонок?» «Никакой это не жаворонок, сэр, это поет форель». «Вы с ума сошли, сэр? Форель? Ночью?» Международная космическая экспедиция совершила посадку на Марс, но для возвращения домой у них не хватает топлива. Космонавты бредут по марсианской пустыне и вдруг видят местного аборигена, подбегают к нему. «Мужик, у тебя солярка есть?» «Есть, 100 юаней за баррель». В Тбилиси садится грузин в самолет и тащит за собой барана. «Гражданин, зачем везете барана?» «Это не баран, это Магарыч, а баран у меня в городе учится».
Босс выговаривает своему подчиненному: «Нет, ну я знал, что вы спите на работе, но надевать пижаму – это уже слишком». Встречаются двое, один другому говорит: «Все, я бросил пить». «А чё так?» «Да вот как напьюсь, на утро просыпаюсь весь синий». «О, я понимаю, у моей жены тоже рука тяжелая». Шофер клиенту: «Посветить вам на ступеньки?» «Нет, спасибо, я уже лежу внизу». В детстве Лёша мечтал стать космонавтом, Ваня спортсменом, а Сережа алкоголиком. В итоге первые два спились, а третий таки добился своего. Разговор двух соседей. «Слушай, дружище, наблюдаю за тобой каждый вечер и всегда вижу, как ты со своей новой машины сливаешь бензин, а утром опять заливаешь. Ты знаешь, я подозреваю, что эта тварь его жрет даже ночью». Семья физиков, он. Если обмотать всю Землю медной проволокой в несколько слоев, получится неплохой генератор переменного тока. Она опять нажрался. Не переменного, а постоянного. Психиатр говорит пациентке: «У вас явно не все в порядке с психикой. Вы меня извините, доктор, но я бы хотела выслушать еще одно мнение». «Ну что ж, раз вы настаиваете, пожалуйста. Вы еще и страшная». Мужик сидит дома, стук в дверь, открывает, а на пороге жираф, кролик и хомяк. Он стоит, не понимает, что происходит. Тут жираф наклоняется и говорит ему на ухо: «Есть информация, что здесь злоупотребляют галлюциногенами». Армянин армянину: «Я слышал, у тебя сын родился. Как назвали?» «В честь Гагарина». «Юрик, что ли?» «Не, какой Юрик? Гагарик». Один ребенок в доме – это бандит, двое – организованная группировка, бабушки и дедушки – могущественные покровители, кошка – партизан-диверсант, папа – политический лидер, а мама пока не определилась, она карательный орган или жертва беспредела. Профессор: «Бесспорно, коллеги, алкоголь способен менять настроение дистанционно. Поясните». Вот вам товарищ позвонил и сказал, что уже купил бутылку водки. У вас ее еще нет, вы не выпили, но настроение уже поднялось. Жена говорит мужу: «Теперь, когда я коротко подстригла волосы, я уже не похожа на старуху?» «Нет, милая, теперь ты похожа на старика». Пациент жалуется доктору: «Доктор, а почему у меня так сильно болят почки после операции?» «Успокойтесь, больной, это невозможно. Они сейчас у патологоанатома». Дочь маме: «Мама, я хочу замуж!» «Хватит, уже дважды была!» «Ну, мама!» «Нет, и не проси!» «Мам, я только туда и обратно!» Сын спрашивает у отца бизнесмена: «Пап, а у нас есть что-нибудь почитать из фантастики или мистики?» «Да, налоговый отчет моего бухгалтера». Как-то на утро сосед обращается к своему соседу: «Слушай, я ночью слышал у тебя в квартире какие-то звуки, будто ты привел домой вместо девушки лошадь». А сосед ему говорит: «Слушай, отличная мысль, надо в следующий раз привести девушку». Один еврей говорит другому: «Раньше я удалял зубы в бесплатной поликлинике, а вчера пошел в платную. Знаете, там оказалось в 2 раза больнее». «Это почему?» «Так у меня же вырвали не только зуб, но еще и деньги». Карманника-рецидивиста сбил на улице мотоцикл и умчался с места происшествия. К пострадавшему подъезжает милиционер. «Вы запомнили его номер?» «Нет», — хрипит пострадавший, — «но вот его бумажник». Блондинка узнала, что муж ей изменяет. Пошла в магазин, купила пистолет. Приходит домой, муж в постели с любовницей. Ставит пистолет к своему виску. Муж увидел, подбегает к ней, становится на колени и молит, чтобы она не стреляла. Блондинка грозно: «Молчи, ты следующий!» Пошел мужик набрать червей на рыбалку. Набрал и смотрит, один червяк маленький такой, что он решил его пока у себя оставить, откормить. Через год пошел на рыбалку с этим откормленным червем. Насадил его на крючок, закинул удочку в прорубь. Где-то минут через 2 выныривает червяк с 2 лещами в зубах и говорит: «Петрович, они могли меня съесть!» Свекровь отчитывает невестку: «Полы не умеешь мести, обеды плохо готовишь, сына моего пилишь, ну вот что ты за женщина? Вот я в твои годы...» «Вы в мои годы, мама, — отвечает невестка, — уже 3-го мужа похоронили».
Жена, читающая книгу, вдруг говорит мужу: какой позор, Вань, ты только представь себе, какой-то Лермонтов опубликовал в своей книге стихи, которые ты посвятил мне, когда мы познакомились. Муж шутливо: и в кого это наш сынуля такой красивый, неужели в меня? Жена немного задумалась: в принципе, не исключено. Мама вышла на улицу без зонтика, а видишь, какой страшный дождь пошел, озабоченно говорит отец дочери. Не волнуйся, папа, я думаю, она успела забежать в какой-нибудь магазин и переждет там дождь. Вот этого-то я и боюсь. Жена мужу: дорогой, я не пойму, как страна, победившая Наполеона и Гитлера, не может победить алкоголизм. Милая моя, алкоголизм на нас не нападал. Жена: я у тебя как Золушка, стираю, убираю, готовлю. Муж в ответ: я же тебе говорил, выйдешь за меня, жить будешь как в сказке. Муж возвращается с рыбной ловли и приносит русалку. Жена: ради бога, только не утверждай, что поймал ее на свой крючок. В автобусе: извините, вы выходите? А вам какое дело? Мне какое дело? Я выхожу. Ну а мне-то какое дело? Учитель учителю: ну и класс мне попался тупой. Объясняю теорему, не понимают. Объясняю второй раз, не понимают. В третий раз объясняю, сам уже понял, а они не понимают. Врач осматривает больного, хмурится, качает головой. Больной: доктор, ну что у меня? Да, батенька, да. Ну хоть вылечить можно. Ну что сказать? Операцию нужно делать, но сразу говорю, очень-очень сложную операцию, тяжелую операцию, очень тяжелую. Ну хоть жить-то я буду после операции. Жить-то после такой операции? Да, будете, наверное. Но откровенно говоря, я бы вам не советовал. Женщина перестает делать покупки по двум причинам. Первая: если закончились деньги. Вторая: закончились руки. Общаются два приятеля. Откуда у тебя фингал? Вчера друг вернулся из свадебного путешествия. Ну и чё? Так это я уговорил его жениться. Муж говорит жене: когда в следующий раз будешь говорить, сколько тебе лет, помни, что между тобой и старшим сыном должна быть разница хотя бы в 9 месяцев. Муж и жена отмечают 35-летие совместной жизни. Муж говорит: помнишь, 35 лет назад мы снимали дешевенькую квартирку, спали на дешевом диване, смотрели черно-белый телевизор. Сейчас у нас есть все. Дорогой дом, дорогие мебель, машина и плазменный телевизор. Но 35 лет назад я спал с молоденькой 21-летней девушкой, а теперь приходится спать с 56-летней женщиной. Жена отвечает: найди себе для сна 21-летнюю, а уж я позабочусь, чтобы у тебя были дешевая квартира, дешевый диван и черно-белый телевизор. Пассажир спрашивает проводника: скажите, а правда, что на этом участке дороги каждые 10 лет происходят катастрофы? Ну, не знаю, лет 10 уже не было. 4-летний Вовочка рассказывает маме: мама, сегодня в садике нас проверял врач. А что он проверял? Проверял, дышим мы или нет. Экзамен по вождению. Блондинка садится в машину. «Благодарю вас, вы не сдали», — говорит экзаменатор. «Как я могла не сдать, если я даже не тронулась? Вы сели на заднее сиденье». Наркоманы в лесу собирают грибы. Один находит какой-то и обращается к проходящему мимо опытному грибнику. «Эй, отец, не знаешь, что это за гриб? Этот? Грусть». «Не, нам грусти не надо, нам надо который в радость». Садясь в кресло парикмахера, он не думал, что после слов «покороче» самыми длинными волосами у него на голове будут брови. Выходит стоматолог из кабинета, где остался лежать пациент, и нервно ходит из стороны в сторону, теребя подбородок. Медсестра его спрашивает: «Что случилось? Сложный случай?» «Тяжелейший. У клиента бабла немерено, а все зубы здоровые». Два еврея пошли в гости, подходят к двери, один стучит ногой, второй: «Изя, ну почему ты стучишь ногой? Пусть думает, что у нас руки заняты подарками». Жена спрашивает мужа: «Дорогой, вот если бы я тонула в речке, что бы ты сделал?» «Ой, я сразу бы побежал в соседнее село за помощью. Но ведь соседнее село так далеко. Дорогая, ради тебя я бы смог бежать еще дальше».
Общаются два друга. Когда я иду с женой в гости, то пью очень мало. Тебе не разрешает жена? Вовсе нет. Просто однажды я здорово перебрал, и мне показалось, что у меня две жены. Такого ужаса я никогда не испытывал. На приеме у врача. Доктор, понимаете, у нас с женой до смешного доходит. И что? А вот дальше никак. Больница, медсестра врачу, шепотом. Доктор, у меня там больной новенький, в какую-то пищалку крякает. Может, психиатра позвать? Доктор, нет, не надо. Это охотник, профи. Он так, наверное, утку просит. Мужик звонит пожарным и орет. Помогите, мой дом горит, быстрее сюда. Диспетчер, а как вам доехать? Мужик, вы что, совсем того? На большой красной машине. Экзамен в сельхозинституте. Можно ли делать аборт корове? Задает вопрос профессор. Студент с ухмылкой. Ну, профессор, вы, видимо, круто попали. Потерпевший кораблекрушение мужик сидит на необитаемом острове и, обращаясь к пальме, говорит. Клянусь, вот если бы не ты, Клава, то уже давно сошел бы с ума. На приеме у врача. Скажите, доктор, а когда меня выпишут? Так ведь вчера приходила ваша жена с нотариусом и паспортисткой из ЖЭКа. Все, батенька, не волнуйтесь, выписали вас. Алкаш заходит в общественный сортир и видит, на полу в грязи валяется рубль. Он говорит, буду я еще какой-то рубль с сортирного пола поднимать. Затем достает из кармана стольник, бросает его на пол и говорит, а вот 101 рубль можно и поднять. В программе «Слабое звено» ведущий задает вопрос игроку. Кто в романе Тургенева «Муму» не умел говорить? Лодка. Ответ неверный. Герасим. Ну-ка, погодите, а что, лодка говорила? Роза Львовна кричит из окна. «Сёма, иди примерь сандалии. Это которые папа купил. Если бы я ждала твоего папу, тебя до сих пор бы не было». В библиотеке у вас есть литература о дискриминации карликов? Посмотрите в углу на верхней полке. Один еврей спрашивает другого. Говорят, вы за глаза называете меня жидомасоном. Ну что вы, и в мыслях не было. Ну какой же вы масон? Просыпаются два админа после праздника, смотрят по сторонам, голые стены кругом. А чё ничего нет? Где окна-то? Второй, зевая. Догрузятся еще. Мать говорит своей 13-летней дочери. Видишь ли, дочка, тебе уже 13 лет, ты уже не маленькая девочка, и я хотела бы поговорить с тобой о некоторых вопросах, связанных с... Мам, ну смелее, у меня венеролог на 12. Встречаются на том свете два электрика. Что, фаза? Сочувственно спрашивает один. Нет, земля, отвечает другой. Не прикалывай, земля не убивает. Еще как убивает, особенно если падаешь со столба головой вниз. Одна блондинка рассказывает другой. Я сделала себе тест на интеллект. Ну и как результат? Все отлично, результат отрицательный. В кабинете врача. Доктор, у меня провалы в памяти. И как часто? Что часто? Провалы. Какие провалы?